Шумит партизанская свадьба. Праздничными огнями сверкает лес, летят вдали под откос вражеские поезда с солдатами, боеприпасами, краденым самогоном, курками и яйками. Звенят бокалы шампанским, присланным с большой земли на летучем бомбардировщике Дугласе, вместе с орденами, медалями и значками почетный парашютист. Шуршит, разворачиваясь, пергаментный свиток с посланием президента. Весело на партизанской свадьбе, но слишком громко шумит она. Слишком громко шуршит, слишком громко. Враг подкрался незаметно, шарахнул в небо из ракетницы. Вот они, голубчики, все, как на ладони. Линии огромной ладони свернулись в замысловатую спираль. Невеста в обморок, жених в кусты, партизаны в рассыпную, кто под ель, кто на ель, кто и в небо ночное. Но потом опомнились. Майн год, и снова шумит партизанская свадьба. Серебряная, золотая, Майн год, Майн год. Летят под откос поезда с вражескими солдатами, боеприпасами, краденым самогоном, курками, яйками. Кружатся по лесной полянке тени, стучат проржавелыми курками, затворами, отправляя в вечное ночное небо неиспользованный боезапас. Майн год, Майн год.